Так, что у нас сегодня по погоде? Минус 18 градусов. Вот такой вот у нас зимний сибирский денек. Здравствуйте, уважаемые подписчики и зрители нашего канала Семёныч. Сегодня у нас видео пойдет обо всем помаленечку. И о технике, и о хранении сена. Ну и покажу вам небольшенькую проблему, которая случилась буквально вот не так давно. Сейчас будем с вами заводить МТЗ-82. Че, Буранчик? Ты мой хороший. Ты мой хороший. Заводить будем МТЗ-82, как я уже сказал. Как я запускаю двигатель, я вам уже неоднократно показывал. У меня здесь все стоит на изготовке всегда. Когда я приезжаю, поставил технику, ну и это, подкатываю сразу своего рода он тот рукав, воздуховод, ставлю пушку, чтобы потом не корячить ее. Остается только включить в розетку. Подогреваю я дизельной пушкой, называется ТК-75К. На кнопочку вот так вот хлопс. Все, начала греть. И также включаю предпусковой подогреватель. 2 киловатта он у меня. Как я его устанавливал, тоже на канале видео есть. Вот здесь вот он у меня расположен, но здесь вряд ли, наверное, сейчас еще что увидите. Я его просто вот так вот беру рукой, слышу, ну так, вибрирует помаленечку. Все, значит, он работает. Ну и все, оставляем трактор буквально на минут 30. Не буквально, а ровно на 30 минут. Меньше я его не грею, может 30-35, вот так вот. И все, после чего запускаем двигатель. Вон, видите, сразу же пошло тепло. Ну а пока мы с вами займемся одной такой проблемкой, которая у меня случилась. А столкнулся, уважаемые зрители, вот с такой вот бедой. Буквально пару дней назад попросила меня соседка, тоже держит КРС. Вот, привезла она сено, в общем, в рулонах, и попросила соскладировать это сено в пирамиду. Ну, я, конечно же, на что согласился. Сказал, как буду управляться, буду запускать трактор и обязательно к вам приеду. Когда приехал, смотрю, рулоны маленечко необычные. Как всегда, я работал с 3-центнеровыми рулонами, а тут привезли 5-центнеровые. Ну и все. Я думаю, как бы вилы для рулона у меня заводские, не самопальные, не самодельные, вернее. Вот, думаю, предназначены, значит, для этого. Но не тут-то было. Буквально на первом рулоне у меня происходит вот такое вот замятие. Вот, если видно, видите, как согнулся. Это сразу же произошло на первом рулоне. Этот клык на вилах у меня по лету ломался. Но ломался он у меня маленечко по моей глупости. Он сломался то же самое, так же, как вот этот вот, ровно вот, вот эта вот часть его обрезала, отломила. Я начал всовывать рулон, тоже 3-центнеровый, сверху вниз. Вот. А мы здесь как видим, что вот установлены эти такие небольшие направляющие. И то есть он начал работать на разжатие. Не на сжатие, а на разжатие. Вот. И он у меня сразу же отломился. Но я приехал домой, здесь аккуратненько обрезал вот это вот все дело и укоротил его. Поехал к токарю, он мне нарезал резьбы. Ну и все. Ну а когда приехал 5-центнеровые рулоны грузить, у меня сразу же буквально на первом или на втором рулоне вот этот вот крюк вот так вот загнулся. То есть, видите, это означает, что материал сырец. Ладно, помаленечку я вожу, гружу, ну, как бы работаю. Ну и тут
стоит, получилось так, что один рулон лежит, и на нем еще один, и он как бы своего рода на попа стоит. Я поднял на максимальную высоту этот погрузчик, опустил вилы вертикально и начал его натыкать. Наткнул, и после чего начал отъезжать и вот так вот поднимать его. И в этот момент у меня клык второй уже вот так вот лопается. Видите, как видите, по-живому прям. Я думаю, елки-палки, что делать, все дела. Остается один клык, и то загнутый. Вот. А тем более у меня погрузчик на быстросъем все вот это вот сделано. Вот на такие вот дела. Думаю, что делать. Прихожу домой, слегка расстроенный. Думаю, как потом управляться, корячить на своем пупу, все дела. Захожу на сайт, где приобретал этот погрузчик и полностью все рабочие органы к нему. Думаю, посмотрю, продаются ли отдельно вот эти вот клыки, пики. Захожу, да, действительно продаются, но продаются уже совершенно другие. Вот такие вот. Сейчас я вам распечатаю и покажу, какие они есть. Они говорят, без проблем можно приобрести отдельно пики, но по креплениям они у вас не подойдут. Это, конечно, меня немного разочаровало. Думаю, ну что делать? Рамка, кстати, та целая мне осталась. Подо что-нибудь придумаю. Думаю, ну что делать? Придется брать все вместе, наверное, в комплекте. И вот они тоже сказали, что пики надежные, выдерживают любой груз. Ну, посмотрим. Пики кованые, германского производства. Почему-то меня, конечно, удивило это все дело, что в России, что ли, нормального качества нет. Ну, бог его знает, сейчас все может быть. И вот буквально 3 рабочих дня они меня с Барнаула в город Куйбышев приехали за 800 рублей всего лишь, транспортной компанией. Вот это вот дело. Ну все, а сейчас мы с вами будем данные виллы собирать, ну и посмотрим, что они из себя вообще представляют. Итак, дорогие зрители, что мы видим с первого взгляда? Вот такие вот пики. Здесь какой-то логотип БПТ на иностранном языке. Вот так вот они сделаны наискосок. Здесь вот тоже какое крепление. Так, по длине они, что получается? Где-то вот отсюда вот. Ну и вон, видите, где-то на сантиметров 10-12 они у нас короче будут. Я сейчас даже вооружился рулеткой. Сейчас вам замерю. Так, эти были 1100, а это у нас будет 96. Да, 100 на 14 сантиметров меньше. Вот. Ну и как видим, виллы стали трехточечные, 3 пики. Здесь, как мы видим, все вроде бы то же самое осталось, только нижний вот этот вот профиль, по-моему, усилен. Так, ну сейчас мы посмотрим. Будем вставлять и посмотрим. Так, то же самое на быстросъеме пришли. Резьба уже здесь мелкая стоит, сделана. Никаких ни гравиров, ни шайбочек. Ни подтайчиков. Ну, ее, по идее, наверное, не вот так вот, а вот так вот надо ставить. Я думаю, так. Так, поднять надо. Опа. И вставляем. Так. Все так вроде как мощно сделано. На этом, на станках, по ходу дела, лазерной резки все вырезано. Да не по ходу дела, на них. Виллы для рулонов. Расстояние между пиками 760 миллиметров. Пики 2 на 1100. Масса полностью 85 килограмм. Но это полностью ее, скорее всего, длина. А по идее надо считать-то рабочую.
Вот такими сейчас будем пиками работать. Нам сегодня как раз надо будет ехать опять к той женщине, у которых я эти пики сломал. Заодно протестируем сразу. Так, ну все, вилы собрали, ключами подтянули. Сейчас давайте еще замерим. Мне тоже интересно. Диаметр пик. Я думаю, вам тоже интересно будет. Так, 42 миллиметра. В общем, а верхняя ровно 35. Так, а старые у нас были пики на 30, скорее всего. Да, совершенно верно. На 30 миллиметров. Итак, прошло у нас с вами 40 минут. Отключаем нашу пушку. То же самое нажатием одной кнопки. Ну и перед тем, как запустить двигатель, давайте пробежимся по трактору. В общем, заправлена у нас зимняя солярка. В двигателе залито масло Авангард 10В40 полусинтетика. Дальше масляный насос у нас включен остается. Стартер у нас установлен Чех 3.7, этот пусковое. Далее 137 аккумулятор, 850 ампер пусковое. Ну и все вроде бы, что такого при запуске важно. Ну все, в общем, запускаем. Включаем массу. Печка была запущена. Выжимаем сцепление. Ну и пробуем. Даем сейчас погудеть ему, прогреться минут 10-15 и едем управляться. Так, приехали мы к месту нашей работы. Сейчас посмотрим, на что наши вилы способны. Вот на вот этих вот рулончиках. Была у нас поломка, в общем. Я теперь, кажется, понял, для чего сделали они третью пику. Чтобы лучше было смотреть, в каком положении у нас рулоны находятся.
видите, он ниже немного. Я хлопс поднимаю немного, как мне надо. Это специально, скорее всего, для того, чтобы смотреть, в каком положении пики подходят к рулону. Довольно-таки удобно, я скажу. Так, передок. Все, работаем в таком же духе дальше. Ну вот и все, уважаемые зрители. Работа здесь завершена. Составили вот рулончики. Скотинка кушать будет. Мы едем домой управляться.
Ну что, уважаемые зрители, вот так вот у нас идет зимовка. Вот как ведут себя рулончики, которые буквально сразу же после покоса были соскладированы в такую вот пирамидку 3, 2, 1. Но в этом году планирую пирамиду сделать, скорее всего, 4, 3, 2 и 1. То есть в 4 ряда. Здесь 3 получилось, а будет 4. Так постараюсь. А сюда вот на низ постараюсь то же самое найти эти поддоны, европоддоны. Может быть, эти положу, бревна какие-нибудь или колеса. Мне вы очень много подсказываете, что делать. Очень много дельных советов. Вот как видите, мышки лазят. Также вон с той стороны у меня на возвышенности остались еще немного рулонов. Управа мне в этом году очень сильно нравится. Вот практически чистка снега происходит. И все. Зима у нас в этом году, не сказать, что сильно снежная. Последняя декада февраля, конец зимы. На следующей неделе уже Масленицу, как говорится, будем встречать. И вот видите различие? Вот на самом верху лежал рулончик, а вот в самом низу. Ну, вот это, соответственно, сейчас пойдет на этот, на подстилочку. А этот, считай, весь идет рулон. Как увидели, складирую я в основном 2 штуки, ложу в эти, в ясли, и все. Телочки на солнышке греются, на весеннем. Почти на весеннем. Ну все, сейчас едем на другую сторону управляться. Ну а на этой территории, как вы уже и видели, кто подписан на канал, я складировал наши рулоны вот в такие вот колбаски. Вот что у меня от них осталось. Энное количество продал. Здесь энное количество скормил. Вот, то есть я что хочу сказать. При таком вот хранении то же самое. Он очень хорошо питает снизу рулон. Ну и сверху, соответственно. И каждый причем рулон. Сейчас вот тоже на той территории мы скинули сверху снег. Сейчас тоже здесь будем скидывать. Так как сейчас это все начнет таять. И, соответственно, сами понимаете, лишняя влага в сене начнется. Вот. То есть для себя я вывод сделал, что буду хранить рулоны сена теперь, скорее всего, только в пирамиде. Вот. Ну и вообще в идеале, конечно, бы было либо чем-нибудь накрывать их, либо сделать навес под них. Конечно, если накрывать, тоже неплохо. Но вот когда начинаешь это все открывать после какой-нибудь бури, это лишнее, как говорится, тоже трудности будут. Ну а здесь я вот составил в этом году в пирамидке вот в такие вот своего рода 1 на 1, чтобы не сильно ветрами нашими сибирскими морозами продувался. Здесь у меня курятник с утятником, ну и мелкий рогатый скот расположен. Вот, то есть сюда вот составляю, здесь мы их раскручиваем, ну и потом даем вот сюда вот. Здесь у меня барашки. Вот они, красавцы. В этом году тоже им вот сухотруб сделал, водичку, летник вывел. Ну и здесь по огороду. Первый год, думаю, попробую. Вот он. Из металлопластика сделал временный, то есть на время зимы. Вот так вот. Ну ничего, тут получается. Все-таки уже такую ораву меньше возить водички. Ну все, а сейчас пойдемте снова к трактору к нашему. Отвечу кое на какие вопросы. Банька раздымилась. А вопросы у нас были следующие. Насколько мне память не изменяет, это по насос-дозатору, по-моему, да. И что-то по погрузчик. Так, насос-дозатор. Было мое самое первое видео, когда я устанавливал его. Но сейчас, к сожалению, не посмотришь вовнутрь. Вот он, видите, фильтр. Вот он.
Его практически, ну сколько там, сантиметра, может, 1,5-2 вот до этой сетки. Вот, то есть он нормально, штатно стоит про мою переделку. Вот, так. Я его капот на заводских, вот видите, какое расстояние. На вот заводских погрешницах вот здесь вот расслабил и сюда немного отодвинул. И все, он у меня остался на штатном месте. Также вот эта вот фрезеровочка, что мы делали с вами, то же самое все осталось на прежнем уровне. И вот сейчас, то есть в мае месяце, будет ровно 2 года, как я эксплуатирую с таким рулевым. Вот. Также был вопрос по погрузчику. Как, что, эксплуатация. Как я уже и говорил, эксплуатирую я его, что получается, с весны 2020 года. Купил его я в ноябре 2019 года. Покупал чисто вот этот погрузчик. Затем вилы вот такие вот. Но они у меня сейчас в этом, в ангаре, в разобранном виде. Сейчас это другие пришли. Далее вилы мне приходили вот эти вот для назьма. Затем для леса. И вон он, ковшик. Вот этот вот комплект мне привезли на Газели с города Барнаула. Как говорится, плати деньги и хоть на вертолете привезут. Но они молодцы, и за доставку немного взяли. С моей точки зрения, мне бы дороже было платить. Допустим, если они отправили бы это все транспортной компании, они тоже это могут делать. Мне до транспортной компании еще 100 километров ехать. Плюс вот эта вот вся конструкция, мне опять-таки пришлось бы нанимать тот же грузовик. Ну и то на то и вышло, как говорится. Но все равно даже в плюсе я оказался. Вот. За время эксплуатации, ну, никаких абсолютно поломок не было. Кроме, как я вот уже вам сказал в самом начале, что подвели меня в этом году вот эти вот пики. Вот. Как видим, здесь все лазерная резка, что на вот этом вот агрегате, что вот здесь вот полностью все. Ну, единственное, что вот видите, красочку сбивается, да, здесь можно было бы шайбочку сделать. А так все вот они шприцуются, все нормально. Я этим делом занимаюсь где-то, ну, раза 2 где-то за сезон, весной и осенью, так, по мере это. А так в основном он трудится на моем хозяйстве подсобном. И все, практически нигде его больше не эксплуатирую. Чистка снега, вот погрузка рулонов, там леса, других там сыпучих веществ, земли, перегноя, тому подобное. Так, ну а вилы мне что вилы? Вилы мне очень сильно понравились. Я по первости думал, вот эта вот пика, ну для чего она такая маленькая? Там особого такого ничего и нету. Она, оказывается, да, действительно это есть, когда, допустим, рулон лежит на земле, и когда полностью отпускаешь, и их не видать. Допустим, может быть, они могут вообще в землю воткнуться там, или наоборот выше сделаться. А здесь по той пике ее хорошо, прекрасно видно с кабины. То есть эта пика предназначена для направления вот этих пик в рулон. Ну, протестировал их грешным делом. Понравились мне. Пока держат. Но я думаю, держать будут. Здесь как-никак мы уже с вами замеряли расстояние. Есть вот какое, а здесь поменьше. Все на резьбовых соединениях. Очень сильно понравился мне вот этот быстросъем. Пускай он в свое время, я за него, конечно, доплатил. Но, тем не менее, я ни капли не пожалел об этом деле. Так как знал, как я буду эксплуатировать его. На тот момент, вот когда я его покупал, этот погрузчик, у меня было еще, по-моему, на Булат погрузчик назывался, и Азаз. Вот, 3 таких более или менее, которые были по грузоподъемности тонна. Вот. Ну, Булат, по-моему, там 900 килограмм был, или тонник на то время -то уже тоже был. Ну, точно не помню. Ну, помню, что вот эти вот 3 модели погрузчиков. Мне этот больше всех понравился. Как бы вот эта вот труба большая, швеллер, не швеллер, а это профильная труба.
что насквозь вот это вот все сделано. Здесь вот как усилено. Все вот это вот, что с хорошего материала вроде как сделано. Ну, вот такие вот дела, в общем. Ну и вроде все, что мне задавали. На этом, я думаю, будем заканчивать наше видео. Спасибо большое всем, кто смотрел. Подписывайтесь на канал. Задавайте вопросы. Отвечу абсолютно всем без исключения. Так что ездите, не ломайтесь. Самое главное. Запчасти у нас сейчас очень дорогие. Как на наших вот этих старичков. Ну а про импортных я вообще молчу. Ну все. Всем всего доброго и до новых встреч. Воспользуюсь моментом, уважаемые зрители. Вчера позвонил мне один хороший знакомый и попросил помочь разгрузить пресс-подборщик. Пресс-подборщик точно такой же, как у меня. PR150M. Производство нашего новосибирского Унисипмаша. Так как у них в деревне нечем разгрузить, но у нас как-никак населенный пункт побольше, вороваечки присутствуют. И я вам хочу показать, что конструктора, которые производят эти пресс-подборщики, вот PR170M, Унисипмаш, PR110, PR180, PR145. И как я вам уже вперед говорил в видео, что они прислушиваются к нам, к потребителям. И вот сейчас, пока вот разгрузили все, походил я вокруг него, уже увидел, что на подборщике, вот где подбирает сено, видите, вот такие установлены пальчики, вот эти вот, уже загнутые. У меня были прямые. У меня пресс исполнения 2021 года. Здесь пресс исполнения 2022 года. Вот он. Также я еще заметил такую вещь, как вот эта вот пружина. У нас она стоит примерно по размеру, как вот такая вот. То есть поменьше. А здесь уже поставили побольше, помощнее. Для подъема, опять-таки, этого подборщика. Подборного механизма. Ну а в целом все осталось то же самое вроде бы как. Внутрь плохо не заглянешь. Ну а внутри там то же самое, все то же самое осталось. Ну вот что я хотел показать. Как поставщик думает о потребителе. Вот наклеечку стали клеить. У меня еще не было. Ну все, скоро покос, как говорится, уже не за горами. Так что приобретайте, успевайте. Больше чем уверен, сейчас уже не будет.